давай еще разочек, мы с тобой вот эту ступаху сыграем. А что не попадешь? Попадешь. Так, тогда тебе куда сделать? Тебя влево? Нет, давай тебе вправо. Вот ту гитару, которая сейчас у тебя будет. Она у тебя будет вправо. Нет, наоборот. Теперь мы все двигаем, значит, все. Сдвигаем все. Это вообще круто. Это прям творческий процесс, которого я ждал очень долго. Это как там, на первой записи, там, дома я вытаскивал кастрюли, вставил микрофон и по ним там бил. И получалось как перкуссия. Вот это прикольно, а не механика просто такая. Я как бы... Это, конечно, классно, но, блин... Ну не очень. Ну, да, не очень. Это так же Вот! То, что нужно. Не... Прям вот до конца просто доведи. То ли гитарист. Да нормально, я бы хуя их вообще бы сравнял бы, чтобы он ды-ды-ды-та-та-та-ды-ды-ды-та-та-та. Будет не живо, ну типа... Не живо. Не живо. Не живо, да. А что, сейчас он мертвый играл? Нет, в смысле, ну это будет же, ну типа, блин, все пишутся всегда, даже если одна и та же партия, я всегда пишу как каждый раз. Хочешь, я тебе расскажу, как записываются все самые большие группы, в том числе Металлика, Да Slayer? нет, они не пишут так. Они пишут все абсолютно полностью, дублируя гитары у Металлики, там вообще просто они кусками вот такими маленькими записали одну репризу. Ну да, но они не копируют ее вот так вот, не симплируют. Копируют, конечно, Копируют и симплируют. Нет, они записывают, а потом Если ты вырезают и послушаешь- вставляют. Первый альбом Я может даже быть, смотрел, потому что там не было таких технологий. Сейчас все так делают. Вот именно. Так, все так делают, если ты послушаешь какой-нибудь Enter Sandman на этой... Что ты отвлекаешь опять звукорежиссеров? Хорошо, все, Хайен, ну допустим, типа, не знаю, ладно, которая записывают, на но так вот записывается записываются. и так далее. И желательно с этой, с пластины. Или с кассеты, бокальчиком бренди. мастеренной. Ты услышишь столько косяков, которые они там допустили, Поэтому их нужно слушать которые пьяным. повторяются каждый куплет. А это значит что? Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-C, Ctrl-V. Есть магнитофон. Культура 21 века. Постмодерн в технологическом аспекте. Как раз.